Меня jest atak bistro naszej Ukrainy. Ja завтра буду представлять наши гостей из стран, очень много стран, здесь где-то 50 стран мира присутствуют здесь, и Сингапур, и Китай, и Америка, и Индонезия, и посол Индонезии, помощный министр, возглавляющий делами посольства Индонезии, приезжали днем и передают поздравления нашей церкви. Есть глава партии здесь. Мы потом сможем послушать либо сегодня, либо завтра их глава разных партий. Есть люди Верховного Совета и есть помазанники, самое главное. Да? Поприветствуйте апостола, да? И пастора Алексея Лидаева. Он будет служить нам завтра вечером. Пожалуйста. Также здесь есть помазанники из Африки, помазанники из Америки, помазанники со всего мира, со всей Европы. Мы будем представлять вас. Это будет завтра утром. Поэтому все, кто ухаживают и занимаются нашими гостями, очень хотелось бы, чтобы все гости были здесь завтра с утра. Мы будем делать презентации нашей завтра утром. И все наши помазанников и наших гостей. Хорошо? Пока я хочу просто непосредственно идти отвечать господину Данилову и также комитету по защите прав человека. Я очень почтен, глубоко уважаемые люди высокой чести, высокого достоинства вы являетесь. Так мало таких людей, к сожалению. Но слава Богу, что вы есть. И вы не побоялись прийти на эту сцену. И поставить меня, такого очень противоречивого пастора в Украине. Наверное, половина нашей страны страстно любят меня, что готовы меня нести на руках. А вот другая половина нашей страны, к сожалению, страстно так же ненавидят, что готовы меня тут же уничтожить. И вы не побоялись меня не просто признать, но дать такую великую награду и таким образом ставя меня наряду с главами государств и правителями Европы. Я очень почтен. Спасибо вам большое. Настолько я впечатлен этой наградой и этим жестом, настолько же я страстно желаю поделить и болью, и огнем, который горит в моих костях. Хотелось бы разделить этой силой, движущей меня, идти на все риски и совершая подвиги для Бога со всеми нами. Хорошо, когда тебя признают. Это одна радость. Но я давно обнаружил, что вещая радость – это когда ты можешь так поднять людей других, чтобы не только тебя признали, но чтобы те, кого ты поднял, начали быть признанными. Поэтому моя мечта сегодня – сказать вам слово, которое позволит не только, чтобы вам не только аплодировать мне, но вам стать на моем месте и быть приветствованными таким же образом. Поднять и поделиться с вами словом, которое могло бы поставить вас на место почета, на место достоинства, чтобы вы также могли быть признанными в тех землях и тех территориях и в тех сферах жизни, где Господь хочет вас видеть правителями. Друзья мои, каждый из нас, каждому из нас Бог поручает царство. Когда Иисус собрался уйти с этой земли, Он сказал одну фразу. Он своим ученикам, включая нас, и говорит: так как Отец мой Небесный поручил и передал мне царство,
Ja takim jobrozom zaveshayu vam, peredayu vam, parushayu vam sarsva. Druzia, każdomu szeloweku Bogom prinaznaczona i mieć sarsva. I mieć zemlu, które on pakaraje dla Gospoda. U każdego jest swoja zemla, gdzie on dojdzie tam być sarium. To bewene dili. I hat kaka tell us bishop si abnaruji le tu zemlis for you. Kaka tell us bishop każdy abnaruji for you eta sarsva. Tolka tagda bude po nata shaste bleanas. Paitamu ya propovedu sivone na teme. Senost жизни. В ответ на это высокое награды, которые мне удостоены сегодня. Ценность жизни. Какая же ценность жизни? В чем ценность жизни заключается? Даю всем нам 30 секунд задуматься об этом вопросе. Задумайтесь, пожалуйста, и ответьте себе на вопрос, в чем же ценность твоей жизни? В чем вообще глобально является ценностью жизни? Как вы думаете, способны ли вы ответить на такой вопрос? Знаете ли вы вообще ответ на этот вопрос? Я хочу, чтобы каждый сейчас ответил на этот вопрос для себя. What is the worth and the value of life? What is the value of life to you? В чем заключается ценность жизни? Подумайте, знаете ли вы ответ? Подумайте. 30 секунд. Может быть, вы не уверены? Давайте помолимся. Now, Отец, твое время пришло, чтобы ты проявил себя могущественным образом для твоего народа сегодня. Now, Дух Бога Живого, Дух Бога Живого, Дух Святой, я сейчас обращаюсь к тебе, как твой помазанник, Господь, и прошу, чтобы ты пошел и посчитал сына на это место и наполнил это место твоим присутствием. Дух Божий, приди и говори нам незабываемые слова. Откройся в нас сегодня. Дай, чтобы твое слово не было просто слово всего лишь назидающее. Дай, Господь, чтобы слово, которое ты пошлешь нам сегодня, не было просто слово, которое греет ухо. И келемо казандая, махазанто. Пусть это слово будет самой жизни. Прошу, чтобы ни один человек, слышащий это слово, не остался бездейственным и не остался бесплотным. Яви себя через слово и дай нам, Боже, воцарствовать с тобой на этой земле, так, чтобы ты мог гордиться нами. И чтобы когда мы совершим наше поприще здесь на земле, чтобы мы могли слышать от тебя слова комплиментов, что мы действительно сделали все, чтобы вернуть тебе землю и честь ее. Спасибо тебе, Боже, что ты это сделаешь сегодня. Просим во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет. Евангелие от Луки, 12 глава. У кого рак груди, Господь исцеляет вас сейчас. Будьте исцелены. У кого проблема с сердцем, Господь исцеляет вас сейчас. Будьте исцелены. У кого дух слепоты, особенно ваш правый глаз слепнет, положите руку на себя и получите это исцеление. Евангелие от Луки, 12 глава, 13 стиха. Некто из народа сказал ему: Учитель, скажи брату моему, чтобы он разделил со мною наследство. Он же, Иисус, отвечая, сказал человеку тому: кто поставил меня судить или делить вас? При этом сказал им: смотрите, берегитесь
lubastijania. Ibo jiz sheloveka ni zavisit ot izabilia его имения. Итак, о чем здесь речь идет? Иисус дает нам определение, в чем же состоит ценность жизни. Допустим, до Иисуса люди, которые жили до Него, и включая те, которые жили во времена Иисуса, думали, к сожалению, не только до Иисуса, 99% жителей нашей земли так еще и думают, что ценность жизни заключается в том, сколько я смогу взять или брать от жизни. То есть, если я смогу в этой жизни стать богаче кого-то, я думаю, что я состоялся в жизни, что в этом ценность жизни. То есть, в основном мы думаем, сколько мы сможем брать от жизни, больше дипломов, больше образования, значит, я состоялся в жизни. В этом и есть ценность жизни. Иисус не так думает. Мы думаем, как можно больше богатств или денег у меня на счету или дома, тем больше я накопил, тем больше я богат, и тем больше я влиятельный, тем в этом и есть успех. Или в этом и состоится достижение жизни. Ценность жизни. Иисус не так думает. Иисус думает, нет. Поэтому они взывали к Иисусу и говорят, я должен получить наследство. Брат от жизни, я должен иметь. Если я получу наследство, я стану богатым, я стану важным человеком. Они драли за это. Они мечтали об этом. Люди убивают за это, чтобы стать важнее, чтобы стать богаче, чтобы иметь больше положения, чтобы иметь больше влияния. Тем больше я имею в жизни, тем важнее я, тем больше я состоялся. Мы думаем, что в этом ценность жизни. Не совсем. И, к сожалению, это называется не ценность жизни, побольше накопить, побольше иметь. Это называется обман жизни. Подделка, замена, подмена жизни. Это подмена, но это обман, как бы это красиво и классно не выглядело. На самом деле, ценность и достоинство жизни совсем другом. Иисус отвечает на их просьбу. Они думают, Иисус же должен понимать, мне нужно это наследство. Он же Иисус, он же от Бога. Как это он не поймет? Он поймет меня, пусть он меня защитит. От меня же собрали мое наследство. Это же мое. Пусть он теперь рассудит, пусть он поможет мне вернуть то, что мне принадлежит. Это же мое. Он же поймет, он же справедливый Бог. Если он справедливый Бог, он должен понять, что это от меня собрали, и он должен помочь мне его вернуть. И ответ Иисуса был абсолютно неожиданным. И он говорит, предупреждая их, потому что он знает их понимание жизни, что это ложное понимание жизни. Друзья мои, какое твое понимание жизни? Допустим, ты можешь быть пастором, мы можем быть пастором с вами и думать при этом, если я буду иметь церковь, которая больше всех, тогда я буду важнее всех. А Иисус плачет. Он называет себя пастором, он даже не понимает ценность жизни. И поэтому многие наши молитвы, почему мы хотим, чтобы наши церкви росли, почему-то Бог закрывает уши на них. Мы не понимаем ценность жизни. Почему 100% все жители земли стремятся к богатству? И все хотят быть богатыми, все ищут богатство. Почему у так малых из них получается? Неужели Бог несправедлив? Неужели Бог жестокий? Бог слишком милующий, слишком любящий. Из-за этого
Slava Bogu. On nie tak Shedrat wyszaj. Na nasi eti prosby i malitwy, jak my ich Shedram brasajem jemu. On znает, что не это он хочет, чтобы мы имели, он хочет, чтобы мы имели понимание о жизни. Итак, как мы знаем, что мы знаем о жизни? И в чем же ценность жизни? Иисус, отвечая, зная, что у них не правильное понимание жизни и ее ценности, сказали им: смотрите, да, у тебя украли это наследство, я знаю, да. Это твое наследство, да, ты заслуживаешь, чтобы тебе вернули, но у тебя другая проблема, более серьезная. Смотри, берегись, любостяжание. Что такое любостяжание? Это любить, стяжать, брать, накопить, собирать. Кто из нас от этого не страдает? Нет руки вверх. Почти мы все страдаем от любостяжания, получается. А тем больше славы, больше богатства, больше денег, больше положения. А тем выглядит лучше, чем мы на самом деле есть. Он знает, что это наследство ему принадлежит, но Бог слишком его любил. Поэтому он сказал: слушай, у меня нет проблем тебе вернуть твое наследство, но ты же в кружке, ты же попался, ты же сидишь. Сначала я должен тебя освободить и сберечь от Божьей опасности. Поэтому он говорит: берегись сначала любостяжания, тогда ты только сможешь иметь наследство. Ибо жизнь человека, теперь Иисус дает определение ценности жизни человека. Потому что в этом фразе «ибо жизнь человека» не зависит от изобилия его имени. Он дает определение, в чем же ценность жизни. Он говорит нам, как бывает такое, мы можем дать определение чего-то через того, чего оно не является, чем оно не является. Поэтому Иисус дает определение ценности жизни, давая нам знать, чем оно не является. То есть Иисус категорически дает нам понять, что ценность жизни ни в коем случае, right? Ценность жизни ни в коем случае не зависит, не заключается в том изобилие, сколько у тебя накоплены славы, популярности, денег, вещей, авторитета. Okay. Поймите, вы понимаете меня или нет? Он говорит, жизнь человека, ценность его жизни вовсе не в этом есть. Now, Иисус, как тебе понять? Ты разрушаешь все фундаменты, на котором мы стоим. Зачем тогда жить? В том-то и проблема. Мы думаем, что нужно жить, и стоит жить только, чтобы накопить. Или иметь изобилие чего-то. В том-то и проблема. Мы не понимаем Бога. Мы не понимаем, чего же Он дает жизнь. И как Он понимает ценность этой жизни. Не так хотелось бы знать. И я бы хотел так, чтобы то, что я учил сегодня, чтобы Бог мог подтвердить этой награды не и небу, что до Sunday ты это получил. Не только потому, что у тебя любостяжание, не потому, что ты имеешь или стремишься к изобилию чего-то, а ты это получил, потому что я увидел твое сердце, потому что ты правильно знаешь жизнь, потому что у тебя правильные ценности в жизни, поэтому я направил эту награду к тебе. Как хотелось бы, чтобы так оно было. Причем, чтобы эта оценка была дана им. Порой нас очень мало волнует, что он думает. Мы больше заботимся о том, что думает.
No este payat I duma da tom kak on duma it ili bude duma tabamne. To vadina setlet paranams raslet. Vadina setlet paranams payat. Sersa vivo. Inashina jit po serso biyini atsa. Oitak senos jit niv moik nagradach. Поэтому я для себя принял решение. Никогда не общаться с человеком, потому что мы с ним как бы одного ранга. Ты пастор большой церкви, я пастор большой церкви, значит мы будем вместе дружить. Я принял решение для себя. Я буду дружить и с пастором 10 человек, и с пастором 100 человек, пастором 20 тысяч человек и миллионный церковь. Нет разницы. И когда я с кем-то общаюсь, я принял для себя решение, я не пастор Sunday, я всего лишь Sunday. И я не пастор такой огромной структуры и церкви и так далее. Нет, я общаюсь с тобой просто на твоем уровне. Я такой же, как ты. Я образ Бога, ты образ Бога, класс, мы равны. Но не потому что то, что я имею плохо, но я понял, в чем же ценность жизни. Ценность моей жизни не в том, что я имею много людей в церкви. Если бы в этом была ценность моей жизни, как только что много людей идут из моей церкви, я перестаю быть Сандеем. Если ценность моей жизни в том, что миллионы долларов проходят через мои руки, как только что они перестанут проходить, тогда я уже не Сандей, я буду какой-то неизвестный дядя. В чем же ценность жизни? В чем из чем мы отождествляем себя? Интересно, в чем с чем ты отождествляешь себя? Твоими достижениями великими или с внутренними качествами? Интересно было бы слушать, какой ответ Бог даст на этот вопрос в отношении тебе. Окей. Я веду вас к тому, действительно, в чем ценность жизни. Я еще не дошел, еще иду. По крайней мере, мы уже выяснили, что Иисус говорит, ценность жизни не в том, сколько. Иначе говоря, иными словами, Бог старается нам сказать, слушай, успокойся. То, что делает тебя ценным, не то, сколько. И не накопленное. Накопление твое. То, что делает тебя ценным, это совсем другое. В чем же оно заключается? 15 стих. Берегитесь, любастижане, ибо жизнь человека не зависит от изобилия его имения. В чем жизнь человека зависит? Жизнь сама по себе это уже богатство. Жизнь это подарок неба земле. И твоя жизнь в том числе. Скажите, моя жизнь это уже богатство. Моя жизнь это дар неба для земли. Я дар с неба для земли. Я уже богат. Я уже дар. Я пришел обогатить жизнь. Я пришел обогатить землю. Я богатство для жизни человеческой. Я являюсь богатством для земли. Итак, слушайте внимательно, и можете это записать. Важно не сколько у тебя есть денег, положения, сокровищ. Важно не то, или сколько ты имеешь. Иисус хочет нам дать знать, что то, что самое важное, насколько ты можешь использовать того, что у тебя есть. Насколько ты можешь обогатить жизнь с тем, что у тебя есть.
Stem to što ti jest. Naskолько ты уже имеешь много или имеешь немного, насколько ты можешь это иметь то, что у тебя есть, использовать на обогащение мира вокруг себя, улучшение мира. Ты, как ты есть, послан сюда, чтобы улучшить мир. Вот твоя миссия. Ты послан сюда, чтобы обогащать мир. Ты послан сюда, чтобы изменить мир к лучшему. Я думаю, что, наверное, поэтому мне дали эту награду. Что посмотрели, думаю, нет. Твоя жизнь обогащает мир. Людям хорошо, потому что ты жив. Кому хорошо, потому что ты жив. Ты и твоя жизнь – это уже богатство для мира. Ты обогащаешь мир. И это не зависит от того, столько денег у тебя есть. Проблема наша заключается в том, что мы все хотим накоплять. То есть брать от жизни, вместо чтобы понять, что мы посланы Богом сюда не чтобы брать от жизни или из жизни, а мы посланы сюда, чтобы добавить к жизни, добавить и принести в жизнь, дать жизни, дать земле, не брать от земли. Непонятно нам? То есть, что нас побуждает, что нас толкает на то, чтобы брать. Мы ищем туда, бегаем туда, хотим брать, потому что наш менталитет неправильно. Мы думаем, что ценность жизни, я буду важным в жизни, когда у меня будет больше. Но на самом деле я буду важным в жизни, когда я буду использовать, не важно, что у меня есть много, большое, немного, когда я буду его использовать, чтобы дать жизнь, чтобы дать земле, чтобы обогащать земле, чтобы улучшить землю, чтобы улучшить жизнь. Когда я даю земле, когда я даю жизни, тогда я приобретаю ценность. Моя ценность растет в глазах Бога и в глазах людей. Именно от того, сколько я даю жизнь. Все известные люди, кого вы когда-то знали, или о ком вы слышали, они стали великими только потому, что они давали жизнь земле. Мама Тереза, у нее не было денег, но она дала жизнь земле. Она дала... Но даже Ленин, такой отрицательный вроде бы фигура, да, в истории, но он давал себя, он дал свою жизнь, даже Сталин дал свою жизнь. Все, кто стали кем-то, или стали известными, или стали великими, только могут стать великими, не потому что они брали из жизни, не потому что они накопляли, но потому что они отжертвовали свою жизнь, чтобы обогащать саму жизнь, обогащать землю. Ты уже Богом присланным, Богом формированным богатым, чтобы обогащать землю. Допустим, что я имею в виду? Речь идет о том, можно сюда идти, что ты можешь быть богатым материально и все равно быть бедным. Допустим, у него есть, скажем, что у него есть есть такая история, это живая история. Может быть, вы слышали об этом. Что один человек в одном городе, по-моему, Лос-Анджелес, или в Америке было, в каком-то районе, богатом районе, а там есть очень много таких. И люди, какой-то бомж, ну, пожилой человек, поставил себе такой передвижной, ну, такой маленький домик, такой, ну, с картонов, такой домик. И где-то 10 лет или 15 лет там жил. И вот он вонял, он пахнет плохо. Люди уходили в другую дорогу от него, а он ходил и спал. Однажды люди обнаружили, что уже 2 недели он не выходит. И люди пошли и вызвали службу. Служба пришли, они посмотрели, что, о, наконец-то он умер. И жители этого дома решили, ну, этого района решили убрать, ну, его, это хижину оттуда, чтобы, ну, потому что позор хватило, что наконец-то умер. И тогда написали такое заявление, чтобы убрать это все, домик оттуда, и решили его похоронили. И в процессе
ubora этого дома, они обнаружили в земле, закопаны в землю ценные бумаги, которые где-то было где-то 12 миллионов долларов. А он даже не кушал, он кушал от мусорника. Ты можешь быть богатым и все равно бедным. Вы знаете, какая разница? Это человек, вроде бы он богат, но он кушал с мусорника, а у него 12 миллионов, он спал на ней. Вы знаете, почему он был бедным? Кушал с мусорника, почему? Не потому, что он не богат. Вы не поняли меня? Он богат все равно. У него 12 миллионов, но он жил бедно. Он все равно остался бедным. Не потому, что у него не было денег. У него были деньги, которые позволили бы ему жить в самом лучшем доме, самой лучшей услуги иметь. Но он остался бедным только по одной простой причине. Он не использовал его богатство, он не давал, он не высвобождал. Вы не поняли меня? Поэтому это богатство не давало ему ценность. Ценность жизни не в том, сколько мы накопляем. Ценность жизни не в том, сколько мы имеем. Ценность жизни дает нам. Ценность приходит в нашу жизнь, когда мы используем. Когда мы то, что мы имеем, отдаем. Когда мы то, что мы имеем, прилагаем. Когда то, что мы имеем, выпускаем с рук. Когда то, что мы имеем, используем. Тогда жизнь становится ценной. Тогда мы приобретаем ценность жизни. Тогда мы становимся уважаемыми. Тогда нас начинают принимать. Тогда нас начинают быть уважаемыми людьми. Его никто не уважал. Он умер нищим. От него переходили дороги. Не потому, что он не богат. Он был богатым. Но жил бедно. Не было ценности и не было уважения к нему. Потому что он не умел. Он слишком жадный, любостяжный. Он только накоплял. Он только собирал. Он говорит, будьте осторожны от этого. Жизнь не в этом. Жизнь не в том, сколько ты собрал от жизни. Жизнь не в том, сколько ты накопил. Жизнь в том, сколько ты можешь дать обратно жизнь. Жизнь в том, сколько ты можешь выпустить с рук. Ты уже богат. Ни бумагами, ни деньгами, ни какими-то. Ты уже подарок с неба, чтобы давать жизнь. Знаете, есть такие люди, которые, допустим, я знаю люди, которые имеют земли. Земли, заводы, предприятия. Но никогда не использовали их. Не жили в них. Даже не продавали их. И умерли. Скажите мне, пожалуйста, когда человек умирает, что он берет с собой? Ничего. У тебя земля, заводы, предприятия, и ты не делал человеку ни одно добро. И умер даже костюм, который ты похоронен, не может взять с собой. Даже костюм, в котором ты похоронен, не может взять с собой. Ценности. Ценность. Это богатство, оно не стало ценностью. Для мира, оно не стало ценностью. Ты можешь, вот как это человек бомж. Есть много всего есть. И об этом Иисус говорит. Жизнь человека, то есть качество жизни человека, то есть ценности жизни человека, не заключается в том, сколько он будет иметь. Не перепутывайте качество жизни, ценности жизни в том, не в том, сколько ты имеешь, или сколько у тебя есть, а сколько ты можешь использовать, насколько ты можешь использовать, отдавать то, что у тебя, насколько ты используешь то, что у тебя уже есть. Братья и сестры, смотрите сюда на меня. Многие из вас, вы не богатые, вы не миллионеры, вы просто средние люди. И вы думаете, когда я обогащусь, когда я прорвусь, когда у меня получится, когда я состоюсь, вот тогда я смогу ценность привести в этот мир. Иисус говорит, вы не поняли жизнь. Вы не поняли жизнь. Не в этом жизнь. Ты уже ценность сейчас.
te uje seni si chas. No eta senos vot anaka kubomja spit na neo. Logit na neo pakaronin univo ano prapadait paka te ne abnarushi što te senne. No bullshit avo paka te ne nashinaim adava to što te be yes. U kavo is vas zes yes glaza. Pas motet na meia. Eta senos eta bagasvo. Što shem te abagashaish mir to imiglazave. Me toka smota me biriom glasivea. Prapadai. We ne ponha de senos Jesus. I don't damn it beer should be te monks motret e o luxo Jesus. O cavalo zes nogi. Ele ruki. Shem toi ruki abagashai Jesus. We ne ponha le Jesus. Te uje bagat. Te uje senne. Vai te venom satuda, spasibo da agora. Venom satuda que tá kluki, dvenaste glave. Isus prodojait. 16 stiha. On prodojait развивать эту тему. И сказали им притчу. Потому что почему я проповедую на эту тему? Люди думают, пастор Sunday, да, он заслуживает, чтобы его наградили. Пастор Sunday, да, его могут. Он большой человек. Ничего подобного. Бог ждет, чтобы тебя вознаградить. Потому что ты такой же ценный и богатый уже. И мир пропадает, потому что ты не прилагаешь им твое богатство. И небо разводится руками, не может ничего делать, потому что ты сохранил то, что у тебя есть. Ты держал, ты думаешь, что у тебя ничего нет, потому что ты думаешь, твои ценности в другом. Заблуждение, в обмане, подмене. Ты думаешь, это деньги моя ценность. Ложь! Ты думаешь, это положение моя ценность. Ложь! Ты думаешь, это образование учредное моя ценность. Ложь! Бог тебя создал. Вот это самая главная ценность. Бог тебя прислал сюда. Вот это самое главное признание. Он тебя видит, что ты нужен будешь людям. Он тебя видит, что ты ценный настолько, что он тебя выпустит на землю. И ты говоришь все еще, что ты не ценный, что тебя нечего давать. Ты ждешь какие-то материальные, чтобы тебя признать, материальные вещи, чтобы себе самому признавать. Когда небо, самое главное, Творец неба и земли уже тебя признал и посчитал, что тебя стоит сюда посылал, и что ты есть чем обогащать мир. И ты этим, из-за этого ты не обогащаешь мир, потому что ты думаешь, что ты уже ничего нет, ты не отдаешь миру, у тебя поверхностное, ну, или разрушенное понимание ценности жизни. Сега, не в этом ценность жизни. 16 стиха. И сказали им притчи. У одного богатого человека был хороший урожай в поле, хороший урожай. И он рассуждал сам собой. Что мне делать? Некуда мне собрать плодов моих. У него даже были плоды. И сказал, вот что сделаю. Сломаю житницы мои и построю большие. И соберу туда весь хлеб мой и весь добро мое. И скажу душе моей, душа, много добра лежит у тебя на многие годы. Покойся, ешь, пей, веселись. Но Бог сказал ему, безумный, вы ждете, чтобы у вас что-то добавилось было к тому, что у вас уже есть. Бог говорит, безумный. Ты уже богат. Это не притча о богатом каком-то в Израиле или в Палестине. Это притча о тебе. Это притча обо мне. Это притча о тебе сегодня. Но Бог говорит ему, безумный, сию ночь душу твою возьмут у тебя, кому же достанется то, что ты заготовил, твое тело, твои таланты, твои глаза, твои ноги, твои зрения, твои уши. Знаете, кому достанется праху? В чем же ценность жизни?
Ja dojin dostishtavo, net, ja dojin davato, yamagudat eta. Som Jesus. Yamagu lushe Jesus, yamagu abagashat Jesus, ya meio shem lushe Jesus. Tak bewijs tem, dwaze pervistik. Tak bewijs tem, to sobirai sakrovisha dla sebe, a ni Boga bagatet. Itak, napiszite 5 punktów, które my должны взять с собой домой сегодня. Это вторая притча, не о ком-то другом, это притча о нас с вами. Во-первых, напишите, я богат. Я уже сегодня богат. Мне не надо ждать чего-то завтра. Мне не надо ждать, чтобы... Если у меня будет больше образования, класс. Если у меня будет больше денег, класс. Если у меня будет больше чего-то, класс. Но я уже богат. Я посланный сюда на землю уже богатым. Бог меня обогатил зрением. Бог меня обогатил силой, эмоцией, волей. Бог меня обогатил руками. Бог меня обогатил ногами. Бог меня обогатил ушами. Бог меня обогатил потенциальным внутренним характером. Бог меня уже обогатил. Я уже богат. Потому что я уже богат, поэтому я послан сюда на землю. Это он говорит, что богатый человек, 16 стих. И сказал, что у одного богатого человека был хороший урожай на земле. Мы уже с вами богаты. В чем твое богатство? Здоровье. Кому ты его предлагаешь? В чем наше богатство? Твое богатство? Твой талант и дары. Кому ты служишь им? В чем ценность? Не сколько мы можем брать от жизни, но сколько мы можем давать жизни. Второй пункт. Какой ваш фокус в жизни? В чем заключается ваш жизненный фокус? Знаете ли вы, допустим, мой жизненный фокус может быть, я хочу быть миллионером. Если это мой жизненный фокус, значит я не понял жизнь. У меня нет правильной ценности жизни. Допустим, я лично буду миллионером, это 100%. Но это не мой фокус. Миллионером буду только как средство к моему фокусу. Мой фокус, чтобы поднимать еще больше таких людей. Чтобы сделать богат, чтобы сделать счастливыми еще больше таких людей. Чтобы я мог еще мои ресурсы, мое богатство еще более шире использовать. Поэтому я буду миллионером. Но если быть миллионером есть моя цель и мой фокус, тогда я пропадший человек. Твой фокус должен заключаться в том, чтобы добавить земле, добавить жизнь, восстановить землю, чтобы обогащать планету. Вот это должен быть фокус. Не в том, чтобы брать, иметь, накопить или накоплять. Вы поняли меня или нет? Или тяжело вам? Следующее. Девятнадцатый стих говорит: «И скажу душе моей, душа, много добра лежит у тебя на многие годы. Покойся, ешь, пей, веселись». Напишите: покойся, ешь, пей и веселись. В этом есть цель. И в этом люди сейчас зачастую видят задачу их жизненное существование. Вся их жизнь вокруг этого. Веселись, покойся, ешь и пей. Если это есть картина твоей жизни, ты пропадший. Прошу прощения за такое слово грубое. Ты пропал. Задача жизни должна быть в другом. В том, чтобы сделать счастливыми, радостными. Не чтобы я ел, пил и веселился, а чтобы весь мир через меня мог
Boga veselica, Boga naiti sele, Boga naiti rados, I Boga naiti shaste. Jest eta mariage, zadasha, jizne, so je senos moje jizne, ni dayot skolka imejo, skolka ya veseli, skolka mi ya dom bashoy, kakaya mi ya krutaya machina, eta so deski, sad. Это все может быть у меня, это хорошо, Бог дает, но не в этом моей жизни заключается. Не это есть ценность моей жизни. Есть ценность моей жизни в том, чтобы я имел больше, и побольше, чтобы побольше людей обогащать. Кто-нибудь понимает меня сегодня или нет? Следующее. Между прочим, на этой конференции я пригласил специально миллионера из Англии, будет проповедовать нам, как зарабатывать деньги. Но это не цель, это не фокус жизни, вы должны понимать правильно. Фокус жизни, чтобы иметь это, чтобы улучшить, обогащать больше. Но я еще вам сказать, если вы не сможете обогащать кого-то уже сейчас, пока без копейки, без ничего, без денег, без положения, то когда у вас будут миллионы, тоже вы не сможете никого обогащать. Надо не в том, дело не в том, сколько у тебя есть, что есть у тебя или чего нет. Главное в том, чем, как ты используешь, как ты употребляешь то, что у тебя уже есть. Или ты даже не видишь, что у тебя что-то есть. Четвертое. Я сказал 5, я уже 4 сейчас. 18 стих. И сказал, вот что сделаю. Сломаю житницы мои и построю Божьи. И соберу туда весь хлеб мой и весь добро мое. Божье. Сколько из вас еще ждет завтра, когда у вас будет что-то добавлено? Еще больше. Когда я стану больше богатым, когда я стану больше известным, когда я стану больше признанным, когда я стану более образованным. Кто из вас, не надо поднимать руки, кто из вас еще ждет вот это больше? Тогда этот человек точно такой же в этой картине. Именно вас мы видим здесь. Он ждет, чтобы я построю еще больше. Тогда я начну делать добро. Ложь жизни. В этом обман жизни. Не надо ждать больше. Или накоплять больше, чтобы начинать обогащать жизнь и окружающих тебя. И давать в жизнь. Надо уже сейчас начинать обогащать жизнь. И давать в жизнь. Так в этом есть ценность жизни. Последнее, что я хочу вам оставить сегодня. 20 стих, 21 стих. Но Бог сказал ему безумный. В сию ночь душу твою возьмут у тебя. Кому же достанется то, что ты заготовил? Так бывает с тем, кто собирает сокровища для себя, а не в Бога богатеет. 5 пункт. У нас с вами, друзья, нет завтра, чтобы ждать завтра, прежде чем начинать делать добро. У нас нет завтра. Завтра только в его руке. Не в моей и не в твоей. У нас с вами нет завтра. Завтра не в наших руках. У нас с вами нет времени. Мы не контролируем временем. Цените каждую секунду. Если вы проснулись сегодня, цените этот день. И ищите какое-нибудь добро, которое вы можете делать сегодня. Ищите кому-то или каким-то способом, как вы можете обогащать мир сегодня. Не только жить для себя, для своей жены Евы и для своего сына Джона и своей дочери Ларисы. Землю надо обогащать. Я написал об этом книгу «Восстановители земли». Будешь ли ты восстановителем земли, который даешь, чтобы восстановить землю, или ты только берешь от земли? Однажды он придет. Кому по-настоящему принадлежит эта жизнь твоя? Ты думаешь, это твоя? Но на самом деле, хозяин этой жизни. Кому она на самом деле принадлежит? Скоро постучит.
Може в сердце постучит, инфаркт, умер. Може в голове постучит. Но как это называется? Инсульт, умер. Он скоро постучит у тебя. Мне всего лишь 20 лет, 30 лет. У меня вся жизнь впереди. Нет, у тебя вообще ничего нет. У тебя даже завтра нет. Это у него все в контроле. Это в его руках. Ты ничего не контролируешь. У тебя нет завтра. Yesterday, слушайте меня сюда все. Yesterday, хозяин жизни, не твоей, вот этой жизнь, которую ты называешь своей, пришел бы сегодня и сказал все. Твое сердце бы остановилось. Прямо сейчас, или когда ты придешь домой. Мой вопрос. Ты покинешь эту жизнь и это тело с сожалением или с благодарением. Большинство из вас с сожалением, потому что вы ждете завтра. Любостяжение. Это подмена. Это обман жизни. Ценность жизни, что ты имеешь только сегодня. И ты уже богат достаточно, чтобы обогатить мир. Давайте станем на колени, будем молиться. Играйте что-нибудь громче. Отдайте себя Богу сегодня, церковь. Только ты, Иисус. Только ты, Иисус. Только ты, Иисус. Отдай ему все то, что он тебе дал. Он тебе их дал, доверял, чтобы ты использовал для обогащения земли. Не для себя. И глаза, и уши. Он может собрать и зрение, и слух, и ноги, и руки, и таланты, и способность. Используешь ли ты их по предназначению? Обогащаешь ли ты жизнь и землю? Или ты только занимаешься любостяжанием? Давайте вернем все Богу. Вернем себя Богу. Вернем свою плоть Богу. Вернем свой дух Богу. Свою душу Богу. Войди в его присутствие сейчас. Пускай только перед тобой будет Иисус. Представьте себя перед троном Божьим. Перед троном Божьим. Перед троном Божьим. Дайте ему понять, что все. Моя жизнь меняется с сегодняшнего дня. Все. Эксперименты закончились. Жизнь целью начинается. Давайте посвятим себя Богу, как никогда. Давайте покаемся вообще. Покаемся за все утраченные годы, утраченные возможности, утраченные жизни, которые бы могли быть спасены нами. Молись за нас. Аллилуйя. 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 Отец Небесный, мы склонились перед автором и Богом нашим.
Ты нам дал эту жизнь, и мы много в жизни потратили. Но сегодня мы склонились пред лицем Твоим и говорим: Всевышний, мы возвращаем Тебе эту жизнь, мы посвящаем Тебе. И мы сегодня провозглашаем, что Ты, Бог, автор этой жизни, разъяснил нам сегодня через Свое Слово, через Свою Библию, что наша жизнь принадлежит другим, что мы имеем полноту Божества, что мы имеем нечто малое, но оно великое, огромное, ценное, могущественное. Это образ и подобие этой жизни. И Ты сегодня говоришь: бери то малое и начинай ее использовать. Дорогие друзья, это откровение, это сильное откровение. Я года прождал, чтобы что-то, кем-то быть, чтобы начал жизнь. Но вы знаете, Бог сегодня говорит: возьми то, что у тебя есть, и начни использовать. Моисей, что у тебя есть? У меня есть палка. Иди с этой палкой и начни использовать этой палкой. Начни служить людям этой палкой. И через эту палку, через этот жезл я начну творить чудеса. О, маленький мальчик, что у тебя есть? 5 хлебов, 2 рыбки. Начни это использовать, друзья. Начни использовать то, что тебе Бог дал уже сегодня. Не жди чего-то. Если бы они ждали, они бы ничего не получили, друзья. Это секрет, который просматривается через всю жизнь. Сколько у тебя есть сейчас любви. Иди, используй эту любовь. Иди, сей эту любовь. Сколько у тебя есть мудрости. Поделись с ближним. И все, что ты посеешь, оно вернется к тебе. Что у тебя в руке сегодня? Ты имеешь глаза, служи ими. Что у тебя есть сегодня? Бери, используй. И это начало умножения, это начало использования. Что у тебя есть? У меня есть немножко муки, у меня есть немножко елея. Давай сюда, начни это использовать. И ты увидишь, это все начнет меняться. Что у тебя сегодня есть? Дорогие, хватит нас обманывать. Мы много потеряли время, но у нас что-то есть удивительное, это сама жизнь. Ценность жизни – это сама жизнь. Ценность жизни – это использовать эту жизнь и принести оборот. Ценность жизни – это сама жизнь. И наслаждение жизни, радость жизни – это использовать эту жизнь и нести эту жизнь другим. Дорогой, что у тебя есть? Давайте все сегодня примем решение. Все, мой Бог, я не буду ждать. Все, мой Бог, я принял истину. Все, мой Бог, я понял. С этого дня я принял мои решения. Я принял мои решения. И во имя Господа Иисуса я беру все, что у меня есть, и я начну использовать это. Я начну использовать улыбку. Я начну использовать разум. Я начну использовать жезл. Я начну использовать 5 хлебов, 2 рыбки. Я начну использовать елей. Я начну использовать муку. Я начну использовать то, что у меня есть. И я, Господи, верю, что на это придет благословение, на это придет помазание, на это придет размножение. Это есть источник процветания. Это есть секрет мудрости. Сегодня, сейчас то, что есть. Сегодня, сейчас то, что есть. Сегодня, сейчас то, что есть. О, мой Бог, я благодарю Тебя, мой Бог, что завтра после этого слова начнется умножение. Завтра после этого слова начнется процветание. О, мой Бог, благодарю Тебя, благодарю Тебя, благодарю. Аллилуйя. Может быть, до того, как мы послушаем это объявление, мы поприветствуем лидера одной последней, но самой, наверное, такой объединяющей христианской партии, которая только что зарегистрирована на Украине. Новая христианская партия. Это Справедливая Украина, Анатолий Пехотин. Давайте, подойдите сюда, давайте мы поприветствуем вас. Идите сюда. Украинец, но уже в Америке живет. Слава Богу! Присаживайтесь, пожалуйста, не ходите еще, Слава пожалуйста. Україні! Разом нас багато, нас не подолати.